Делаем вдох и выдох. Снова погружаемся в глубину своей божественной сути, где царствует мир, покой, душевная благодать. Погружаемся мягко, с полным доверием к Богу, Вселенной, с прекрасным ощущением заботы, любви и безопасности, который дает нам Вселенная, вся природа и внутренний источник любви. Просто ощущаем глубинную божественную тишину. Разрешаем отпустить все заботы и хлопоты, все переживания. Разрешаем телу расслабиться. Руки, ноги, голова. Расслабляйтесь. Доверяйте себе и Богу. Делаем еще раз вдох. И на выдохе свои стопы, эфирные стопы, отправляем в магму. Выдох. Вдох. И еще глубже в магму. Выдох. Заземляемся. Заземляемся здесь и сейчас, в этой физической реальности, в этом физическом теле. Заземляем и якорим все то позитивное, что мы уже осознали и приобрели. Все ресурсные силы, все наши преобразования, трансформацию, исцеление, мудрость и осознанность мы якорим в сердце Матушки Земли. Благодарю, благодарю, благодарю за опыт, за всю эволюцию души. Благодарю Тебя, Матушка Земля, кормильца, защитница. Напитай меня своей силой, укрепи мой дух и веру в себя, мужественность, храбрость. Все, что мне необходимо, дай, Матушка Земля, и прими мою любовь. Ощущайте, как корни начинают распространяться все глубже. Сердце Матушки Земли расширяется, обновляется, очищается, высветляется. Расширьте и углубите всю свою корневую систему. Откройте каналы для принятия и отдачи, энергии, любви и поддержки Матушки Земли. Очищайте от всех вирусов, паразитов, любой грязи, любого мусора. Все, что застоялось, все отдавайте Матушке Земле в божественную энергию магмы. Энергия сжигает, очищает, любит и заботится, безусловно, с открытым сердцем. Делится всем, что у нее есть. И делаем вдох. И пылесосиком тянем из сердца Матушки Земли всю энергию, всю любовь и поддержку. Поднимаем вверх, стопы, колени, бедра, грудь, голова, макушка,
И на выдохе в солнышко. Якорем в сердце матушки, земли и в сердце Всевышнего. Чистый, истинно божественный поток жизненной силы и ресурсов. Разрешаем телу принять энергию, напитаться, наполнить все свои части тела, каждую клеточку. Везде, где необходима поддержка и любовь, забота Матери Земли, где не хватает собственных сил, где не хватает любви и доверия, напитываем себя, укрепляем свой стержень, свою внутреннюю основу, свою веру, благодарность и доверие. И обращаем внимание на солнышко, смотрим в небо своим внутренним взором. Ощутите тепло. Солнце всегда светит для нас своей материнской любовью и заботой, согревает, вдохновляет, возрождает свет внутри, питает своей радостью жизни, исцеляет и сжигает любой негатив, любые вирусы, инфекции. Божественное центральное солнце, сердце Всевышнего единого Бога. Посылаем энергию любви и благодарности. Формируем из своего центра сердечной чакры шар света, любви и благодарности. Мягкий, могущественный, мощный, нежный. И на вдохе расширяем шар света на всю Вселенную. Выдох. Наша любовь и благодарность безгранична и безмерна. Вдох и выдох. Огромнейшая сила, животворящая сила любви и благодарности. Расширяйте, разрешайте ей течь во всех пространствах и мирах, во всех вселенных, космос, галактик, мироздание. Вы направляете шар света внутрь себя и извне всему окружающему миру одномоментно. И сейчас шар света отправляем в солнышко, делаем вдох и на выдохе через макушку мягко выдох. Благодарю Тебя, Всевышний Единый Бог, Перетворец, Создатель всего живого и сущего, Всемогущий, Единый, Всеобъемлющий, Любящий. Благодарю Тебя, Творец, благодарю всю Вселенную, благодарю все живое и сущее. Благо дарю, благо принимаю, благо дарю, благо принимаю. И сделайте из самых глубин сердечного центра, духовного центра Всевышнего Единого Бога, из Божественного Центрального Солнца вдох и через макушку внутрь себя выдох. Мягко энергия проникает внутрь,
очищает, исцеляет, наполняет, медленно, спокойно, с вдохом и выдохом проникает на все уровни: клеточный, атомарный, квантовый, ДНК, на все слои и сферы жизни, во все тонкие тела и оболочки. И через ноги мягко, через стопы отпускается в сердце Матушки Земли. Союз неба и земли. Гармония, баланс материального и духовного. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Полное доверие, открытость. Ощущение тепла, любви, забот и единства. Своим внутренним взором объедините 3 точки. Ваш духовный центр, сердечная чакра, центр груди, сердце Матушки Земли и сердце Всевышнего. И на вдохе делаете объединение. Вдох – центр груди, выдох внутрь себя, всю глубину и ширину, центр груди. Объединяем. Мое духовное сердце, сердце Всевышнего и Матушки Земли едины, созвучны, в одном ритме. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Ощущаете тепло? Как идет расширение, расплывается энергия по всему телу. Легкость, открытость и доверие. А теперь попросите Всевышнего на вашем внутреннем экране показать вам волну любви, божественную, природную энергию любви, так как создал ее Творец в чистом виде. Посмотрите, прочувствуйте, ощутите структуру, цвет. Какая она? Волна любви. Видите вы сейчас или не видите? Она есть и находится перед вами. Просто разрешите ей проникнуть в вашу глубину всего, что вы есть, в каждую клеточку, в сердце, в душу, дух, тела. Прочувствуйте, ощутите ее внутри себя. Волна любви безграничная, безмерная, всеобъемлющая, вдохновляющая, возрождающая внутреннюю силу и опору. Волна любви, наполни меня, напитай меня, исцели меня, исцели все душевные и сердечные раны. Наполни все мои аспекты, все части меня, которые ранены на сегодня, которые в тени, которым нужен свет.
источник света и тепла, любовь. Волна любви напитай. Я разрешаю себе напитаться и принять эту волну как естественный источник жизни. Я осознаю, что есть любовь. Я есть любовь. Я есть свет и радость. Пусть эта волна любви с каждым вдохом и выдохом углубляется внутрь каждого из нас, мягко и нежно. И сейчас эту энергию любви ощутите как пространство заботы и поддержки Творца, Вселенной. Кто-то из вас будет парить в небе, кто-то будет купаться в океане любви. У каждого своя волна, своя структура энергии. Просто разрешите искупаться, парить, наслаждаться, принять и раскрыть эту волну любви к себе. Ощущаете, как она расширяется, напитывает каждую клеточку, каждую сферу вашей жизни. Поместите сейчас в эту волну любви свое колесо баланса жизни. Тот руль корабля, за которым вы стоите, как самый главный, важный, ответственный за свою жизнь и судьбу, за свои чувства, эмоции, энергии. Поместите колесо баланса жизни и попросите: волна любви, наполни и напитай все мои сферы и аспекты жизни. Раствори все страхи, старый опыт, ограничения, убеждения, все, что мешает мне создать свой баланс, свою полноту счастья. И напитать, и раскрыть все, что мне необходимо для гармонии внутри, для баланса жизни во всех своих сферах и аспектах. Укажи путь, дай ключи, знания и опыт, куда и как мне направить свою энергию и внимание, как поверить в себя и стать творцом в своей жизни. Ощущайте, что вы снова находитесь за рулем своего корабля жизни. Ветер перемен мягко, нежно, заботливо помогает вам дать путь направления, куда и на что обратить внимание в первую очередь сейчас. Здоровье, семья, друзья, хобби, духовное развитие или самообразование, саморазвитие. Волна любви наполняет, напитывает и раскрывает всю ту нужную внутреннюю силу, ту энергию доверия, которая нам необходима. Ветер перемен мягко создает нужный поток волны,
жизненных событий, ситуаций. Просто доверьтесь и плывите. Обеими руками, твердо и уверенно, держитесь за свой руль, за свой центр, внутренний дух, внутреннюю волю, внутреннюю силу, внутреннюю любовь. Разрешите себе прочувствовать, услышать, ощутить все сферы, аспекты своей жизни. Делаем еще раз вдох и выдох. Посмотрите вперед, куда вы плывете, зачем, для чего, что хотите получить. Разрешите душе прожить все эти прекрасные опыты познания себя и мира, создание внутреннего баланса и равновесия внутри себя. И плывите. Впереди вы видите свет, божественное центральное солнце, Всевышний единый Бог вдохновляет и наполняет вас светом, божественными лучами, кодами и печатями света. Все эти энергии проникают внутрь вас, напитывают, вдохновляют. Принимайте все потоки Земли и космоса, которые вам даются во благо от Творца, от любящей, заботливой Вселенной и Матушки Земли. В добрый путь, в добрый час. Постарайтесь подольше напитаться и раскрыть в себе волну любви. Побудьте столько, сколько вам нужно. Разрешите себе и своему телу принять эту энергию. Волна любви исцеляет, вдохновляет, пробуждает внутреннюю силу и ресурс. Просто доверьтесь.